Лапкин. Ай, Проша. Проша. Я на видео сниму. Эй, бабушка куда-то пошла. Оторван. Они иголку стали грызть. Ну а что им еще делать? Проша деловой такой, слушай, перец. Проша. Проша. Куть. Прош. Не слышно ничего. Ой, прыг-скок. Прыг-скок. Куда ты едешь? Куда? Иди только вот здесь и лазь. Идем. Лап, ты можешь ходить хотя бы, а? И не носиться?